Котик лапку поджал. Че, лапки замерзли? Речь. Сапожки надо одевать или валеночки. Да. А что, что босиком-то бегаешь? А? Вроде уже кот большой, взрослый, умный. И все, босиком носишься зимой. Да. Куда зовешь меня? Ага, пошел. Ну, иди сам, там же есть где тебе теплое местечко сидеть на лавочке. Иди. Иди, иди. Видите, какой толстый стал. Как шарик. Мордастенький. Да. Да я знаю. Не знаю. Ну, пошли. То ли сено снова разносит всем. В общем, мы до Нового года почти. А? А? Кот бегает за мной, кот. Кот опять пришел сюда. Да, конечно, да, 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 пометь. О, пометь, пометь. Пускаешь лужицы только везде. Ну все. Пойдемте за гусями. Ну и что, набегались? У-у-у. Они залезли вон куда. Представляете, а как я их оттуда вытащу? Давай, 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 давай. Выходи, выходи, выходи. Давай, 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 кораблик. Давай, кораблик, выходи. Вставайте, вставайте, вставайте. Ага, падают на пузо. Ой, ты моя хорошая. Вставай, вставай, вставай. Вставай, вставай, вставай. Давай, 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 давай. Все, закрывай, я других пойду. Тега, тега. Это Линдочки. Наши красавицы. Ну да. Ну все, вставайте, вставайте, пошли. Пошли, пошли. Пошли, вставай, вставай. Вставай. Давай, давай, давай. Давай, давай, иди, иди, иди. Вот уже как тяжело ходить, снега много. Идите, идите, идите. Идите, идите, идите.
на место, домой, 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 домой. Домой, домой, домой. Вот на тропинку вышли. Ой, все, все. Нет, нет, вот. Во-во-во-во-во, правильно, правильно. Нет, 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 нет. Вот сюда, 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 сюда. Потихоньку идут. По снегу тяжело ходить. Вон, видите, переваливается как утка. Ну куда? Пошли, пошли. На место, на место. Домой. Я запыхалась с вами. Домой, домой. Во. Вон ободрали, как одеяло-то, представляете? Они его все теребят, теребят, теребят клювами своими. К весне ничего не останется. Во, как у вас хорошо-то здесь. Видели? Сено свежее. Вон, смотрите, какой уже шалашик-то. Высокий становится пол. Вот поэтому здесь им тепло. Так что не переживайте, мои хорошие зрители. Им здесь тепло и хорошо. Ну все, оставайтесь, мои голубушки. Да. Вот так, уборку стайки сделали. Все сделали кругом. Сами нагулялись, находились, гусей выгулили, как это правильно сказать. Можно и домой идти, чай пить. Вот пруд-то где, а его и не видно, пруда-то. Вот снег белый-белый, прям глаза слепит, все сливается. Ну вот так. Солнышка вообще нет, так пасмурно. Ну сегодня вот 14-е, еще недельку, а там... Пойдет уже на прибавление дня, и будет солнышко, и будет, знаете, как хорошо на улице. Будет хорошо. А пока, всем пока.